Добрый день, это новости на Якутии 24 в прямом эфире. В студии Влад Давыдов. Смотрите в выпуске. Ко дню добровольца Айсен Николаев наградил волонтеров, помогающих в борьбе с коронавирусом. Память увековечена. В Тверской области прошло торжественное открытие мемориала воинам-якутянам. Игры Дыгына, популярные состязания, стартуют сегодня. Прямой эфир на НВК Саха с 2 часов дня. «213 новых случаев COVID-19 выявили в Якутии за минувшие сутки. Из них в столице 108, в Мирнинском районе 10 заболевших, в Нерынгринском районе 9, Мегинакангаласский район 7 случаев, Усть-Алданский район 6, Вилюйский, Алекминский, Тампонский районы по 5 случаев. Ну а в остальных, во многих других районах от 1 до 5 человек заболели коронавирусом за последние сутки. Лаборатории республики за это время провели более 4000 исследований на коронавирус. Глава республики Айсен Николаев вручил награду якутским волонтерам. Встреча прошла в рамках Международного дня добровольца. Также, помимо награждения, добровольцы рассказали о своих проектах и о том, какую работу они выполняют. Напомним, 18 марта этого года по указу главы был сформирован республиканский волонтерский корпус. На сегодня ими выполнено уже более 40 тысяч заявок по оказанию помощи пожилым и самоизолированным гражданам. Волонтеры наряду с врачами – это передовая сила по борьбе с распространением коронавирусной инфекции в республике. Сейчас волонтерские центры функционируют практически во всех районах республики. Задействовано более 65 тысяч добровольцев. Пандемия угрожает всему миру, нашей стране, нашей республике. И вот те свыше 40 тысяч уже обработанных заявок, это на самом деле, если подумать, спасенные жизни людей. Это помощь, оказанная нашим старикам, ветеранам. Это помощь, оказанная людям с хроническими заболеваниями. И благодаря вот вашей помощи, еще раз говорю, я уверен, что спасены многие сотни, может даже тысячи жизней. Многие якутяне продолжают вступать в эти ряды добровольцев и помогать нуждающимся. Как организована работа в республиканском волонтерском корпусе? В сюжете Агафьи Гоголевой. Пандемия вызвала настоящий подъем добровольческого движения России. Неравнодушных к чужим проблемам жителей с каждым днем все больше. Штабы регулярно пополняются новыми добровольцами. Республиканский волонтерский корпус с марта месяца собрал возле себя более 3500 добровольцев якутян. Это студенты, работающая молодежь, учителя, преподаватели, индивидуальные предприниматели, самозанятая молодежь, население, безработные тоже есть. Волонтерство стало феноменом этого года. Еще никогда якутяне не были так социально активными и заинтересованными во взаимопомощи. Но бывали моменты, когда волонтеры сталкивались с непониманием со стороны окружающих. Зачем рисковать здоровьем? Ради чего? Ведь труд волонтеров не оплачивается. В конце дня я чувствую какую-то усталость, но она очень приятная усталость от того, что ты не остался в стороне, ты все-таки помог, несмотря ни на что. И, например, когда мы развозили одноразовую продуктовую помощь, вот май месяц, июнь, когда ты отдаешь этот пакет старушке, да, бабушке, и она она так искренне благодарит, и это вот чувство вот до сих пор, я вспоминаю, у меня мурашки идут, да, то есть это такое состояние неописуемое, оно очень приятное и как бы очищаешься. Главное преимущество добровольческой деятельности – это научиться чему-то новому. Неважно в какой сфере. Навыки пригодятся в будущем, считает начинающий волонтер Ольга. Есть много очень интересных, занимательных дел. Это самое главное – это добровольчество. Мы работаем с пожилыми инвалидами ковидными. Они все очень относятся к нам с добром, хотят поговорить о чем-то тоже, потому что одиноки чаще всего это, потому что к ним никто не приходит. Я научилась больше себя сдерживать и научилась терпению. На сегодняшний день корпус нуждается в автоволонтерах для доставки продуктов и медикаментов пожилым и маломобильным людям. Желающих просят обращаться на сайт мывместе2020.рф. Агафья Гоголева, Павел Пахомов, Якутск.
К другим новостям глава Якутии провел рабочее совещание по рассмотрению изменений федеральных нормативных правовых актов в строительном секторе и дорожном хозяйстве. Айсан Николаев отметил, что на уровне федерального законодательства приняты позитивные революционные изменения, которые касаются строительного сектора и дорожного хозяйства. Во многом эти изменения касаются снятия излишних административных барьеров, упразднения большого количества нормативных актов и регламентирующих документов, действовавших еще с советских времен и в настоящее время утративших свою актуальность. Перепись населения 2020 – это не только самая цифровая перепись, но и самая безопасная. Вопросам безопасности и сохранения национального многообразия коренных малочисленных народов, проживающих в труднодоступных районах России, посвящен онлайн-круглый стол с участием руководства Росстата, прошедший накануне в Горно-Алтайске. По словам руководителя Росстата Павла Малкова, при проведении предстоящей переписи именно обеспечение безопасности, в том числе и от распространения коронавируса, данных, собранных у населения, и физической безопасности переписчиков станет определяющим. Напомним, всероссийская перепись населения в октябре этого года стартовала в ряде труднодоступных районов страны. Основной период главного статистического исследования десятилетия пройдет с 1 по 30 апреля 2021 года. В труднодоступных районах Якутии перепись запланирована в феврале-марте будущего года. И во время самоизоляции все привыкли пользоваться видеосвязью, привыкли пользоваться цифровыми сервисами. И, в общем-то, теперь идея пройти перепись электронно для многих выглядит и гораздо понятнее, и гораздо привлекательнее. Но традиционный способ переписи сохраняется, переписчики никуда не денутся. И еще раз, наша задача – это обезопасить переписчиков и респондентов, в том числе в условиях распространения коронавирусной инфекции. Диагностика в Нерюнгринской ЦРБ выходит на новый уровень. Еще в прошлом году по инициативе главы республики Айсена Николаева была утверждена стратегия развития здравоохранения Нерюнгринского района до 2024 года. И одним из пунктов этой стратегии было создание сосудистого центра с диагностикой и лечением, что предусматривает, в частности, установку компьютерной томографии, магнитно-резонансной томографии и ангиографического комплекса. Тему продолжит Екатерина Павлова из Нерюнгри. В помещении, предназначенном для размещения ангиографической операционной, полным ходом идет ремонт. Чистовые отделочные работы на этапе завершения. Новое оборудование уже на месте и ждет своей установки. Ангиографический комплекс был приобретен в рамках национального проекта здравоохранения по федеральному проекту «Борьба с сердечно-сосудистыми заболеваниями». С начала 2021 года к нам приезжают уже 2 рентген-хирурга, которые будут производить уже запуск оборудования. Ну и там уже в последующем с начала января будет постепенно уже производиться начало работы, ну именно медицинского, обследования, лечения пациентов. Также в рамках нацпроекта в районы больницы впервые заработал аппарат МРТ. Ранее жители района были вынуждены ездить для МРТ-обследований в другие крупные города. Сегодня в Нерюнгри уже проводится по 7-8 исследований за день. МРТ позволяет выявить начальную стадию болезни, найти аномалию, требующую безотлагательного начала лечения, хирургического вмешательства. Аппарат обладает возможностью развернуть снимок в любой проекции и посмотреть исследуемые органы с любой стороны. Можем определять уже и злокачественное образование небольшого размера. Также можем поражение центральной нервной системы определять. Более разрешающая способность аппарата позволяет делать уже мелкие такие изменения в головном мозге определять. Ну, в принципе, уже здесь работа ведется, пациенты ежедневно уже здесь получают обследование, и мы хорошие результаты имеем. Сегодня окончено обновление рентген-кабинета. Установлен новый рентгенодиагностический комплекс Итал-Рей. Получены первые качественные снимки. Благодаря происходящей сегодня мощной перезагрузке медицинского оборудования, жители Нерюнгринского района получают возможность правильной и своевременной диагностики с помощью современных методов. Екатерина Павлова, Захар Головин, Нерюнгри.
Юбилейный год Великой Победы завершается, но мероприятия, связанные с подвигами наших предков, еще не заканчиваются. Так, в Тверской области на этой неделе прошло торжественное открытие мемориала воинам-якутянам. Именно там, в боях под Ржевом в 1942-1943 годах, во время Великой Отечественной войны погибли десятки наших земляков. Теперь память об их подвиге увековечена. Репортаж Максима Кардозу. Имена 114 бойцов из Якутии выбиты на этих мраморных плитах. Они погибли именно тут, на холме Березуйский Тверской области в 1942-1943 годах. Тогда здесь несла большие потери 326-я стрелковая дивизия. По данным историков, в нее входили солдаты из самых разных регионов, в том числе и 300 якутян. Многие из этих бойцов долгие годы значились без вести пропавшими. Их имена удалось идентифицировать в ходе огромной работы волонтеров. Это грань войны, без вести пропавшие, наверное, самая пронзительная такая вот черта Второй мировой войны. Особенно первых лет 41-42 годов. Мы стараемся, якутяне, очень бережно относиться к памяти, которая уже вот прошло 75 лет. Мы стараемся хранить и восстанавливать страницы истории. Не зря говорят, что война не окончена, пока не похоронен последний солдат. Работа по поиску останков и информации о погибших воинах под Ржевом будет продолжена. Только в этом году удалось установить около 500 новых имен якутян, которые погибли в разных боях под Ржевом. Во время Великой Отечественной здесь было убито и пропало без вести больше 1 миллиона красноармейцев. В нашем районе на постоянной основе проводится работа военно-патриотической направленности. Проводится более 30 лет поисковое движение. Ежегодно поднимаются бойцы, устанавливаются их имена. Мы провожаем их в последний путь домой. Этот мемориал появился благодаря совместной работе Постпредства Якутии при президенте, землячества, Фонда ветеранов Крайнего Севера РЛ, администрации Зубцовского района Тверской области. Причем представители других регионов, чьи воины также погибли в боях на холме Березуйский, готовы поддержать такую инициативу Якутии увековечить своих земляков. И вполне возможно, со временем этот мемориал превратится в настоящий символ памяти и дружбы разных народов, защищавших Советский Союз. Максим Кардозу, Екатерина Никитина, Джур Березкин, Тверская область. Всероссийская премьера якутской картины «Тагандархан» режиссера Никиты Аржакова состоялась в Великом Новгороде. Якутский фильм открыл конкурсную программу игровых фильмов Всероссийского кинофестиваля «Вече». Делегация из Якутии, представившая фильм первым зрителям, посетила мемориал якутским стрелкам, отдавшим свои жизни в боях с немецко-фашистскими захватчиками под Старой Руссой в 1943 году. Отметим, что президентом фестиваля является народная артистка России, кинорежиссер Светлана Дружинина. Жюри возглавляет народный артист Александр Михайлов. Международный прокат фильма «Тагандархан» планируется организовать в Турции, Азербайджане, Казахстане, Узбекистане, а также в Китае. У меня была давняя мечта рассказать людям о своем народе через какого-то героя, очень яркого. Герой, которого был бы симпатичен и другим народам. И я очень хотел это сделать, как сделал мой учитель Эмиль Владимирович Латяну, своим табором уходит в небо. Если сценарий тебе по душе, близок к тебе, то надо браться сразу. Прямая трансляция игр Дыгына пройдет на телеканалах НВК «Саха» и «Мамонт» сегодня и завтра, 5 и 6 декабря. Соревнования состоятся в спорткомплексе «Триумф» по 7 видам. Прыжки 3 на 3, якутская вертушка, масс-рестлинг, стрельба из лука, бег на 400 метров, хапсагай, перенос камня. Начало трансляции сегодня в 14:00 по местному времени. Также она будет доступна на YouTube-канале НВК «Саха». Таковы новости. К этому часу оставайтесь на Якутии 24. Сегодня будут выпуски в 3 и в 6 часов вечера. Берегите свое здоровье, носите маски.